Секундочку внимания. У меня есть телеграм-канал, где я каждый день выкладываю посты на погодную тему, путешествия и просто рассказываю о своей жизни. Подписывайся. МЕДИКАН, сильный субтропический циклон, должен был сформироваться в Черном море и нанести мощный удар по побережью от Геленджика до Сухума. Прогнозы были сумасшедшими, а город как никогда готовился принять удар стихии. Жителям рассылали предупреждения МЧС, объявляли о непогоде в громкоговорителе, готовили пункты временного размещения. И я тоже был в предвкушении. Но начну я с гроз в ночь с 22 на 23 сентября. Но это еще не МЕДИКАН, он сформируется позже.
Вот такая погода за окном. Ух, какой ливень! Капец. Настоящая осень пришла. Все, у меня уже промокли ботинки, только я вышел из дома. Круто. Да. Так что там с медиканом-то? Пик ожидался в ночь с 24 на 25 сентября. Все были подготовлены. Около дома даже наставили баррикады против потоков воды. И что же вы думаете? Ничего. Вот просто вообще ничего не было. Днем светило солнце, а все ждали бурю. Не было ни обещанного ураганного ветра, ни сильного ливня. Да вообще в принципе дождя-то и не было. Циклон сместился на Абхазию, немного пролило там, но это вообще ни о чем, если сравнивать с прогнозами.